Член Национального союза писателей Украины Василий Шаров издал книгу стихов с емким названием «Время исповеди». На полувековом рубеже нелегкого жизненного и творческого пути ему есть о чем отчитаться перед собственной совестью и перед читателем. Меня все время учат жить, пытаясь жизнь мою нарушить. Вонзают, будто бы ножи, свои советы прямо в душу. За руку ловят на ходу, вот это так плохо, так не нужно. А я возьму и упаду, как бы случайно поскользнувшись. Мне говорят, будь начеку, ты встретишь трудностей немало. А я кричу, реку мол, ничего не понимаю. Друзья тревожатся. Скажи, куда тебя опять заносит? Я убегаю, приложив, как буратины, пальцы к носу. Прижавшись к моему плечу, мать поправляет мне прическу. Я неожиданно вскочу и выйду на столе чечетку. Все удивляются, как так не поддается дрессировке, что соседи шепчутся в сторонке, он не умеет жить, чудак. А я на голове стою, и не хочу я жить иначе. Я хохочу, плешу, пою, И по ночам в подушку плачу. Поет приймає тільки те, що пережив особисто, що пройшло крізь серце, хай із гіркотою не здійсненого, хай із болем втрат, але тільки такому і вірить, і мимоволі віримо, і ми, читачі, Вот эта песня, этот стон и символ, молитва, Лишь бы не было войны, И дай нам Боже хоть немного силы, не будем виноваты без вины. Пускай прибудет круговой порука, Пускай нам снятся благостные сны, А если трудно, пусть нам будет трудно, Но только лишь бы не было войны. Потеряю контроль над собою, Поцелую дрожащую ветку, Вспомним первую нашу любовь, Возвращусь туда, где меня нету. Здравствуй, я из разлук из отчаянных далей возвратился, а мы лишь друзья, вот и вновь мы к любви опоздали, Потеряю контроль над собой на исходе зимы или лета. Вспомни первую нашу любовь, и не выйду из этого леса. У Василя шарова перевожая печальна нота. Але це не перекреслює, а підсилює цілеспрямованість його пошуків. Народжений у князівському місті Біла церква він пише російською мовою, але є українським поетом, за культурними орієнтирами за внутрішнім ритмом поетичного слова. Так зупини мене ти. Зупини. Я сам увесь у розпачі, ти ж бачиш. Мого кохання більше не винить, Чому ж ти плачеш? Не опускай своїх очей в сльозах, хоч дуже швидко опадають маки, Ще перетнутись раптом зможеш шлях, не треба плакать. Невже з тобою ми навік чужі, одне лиш слово стане все інакше, так тяжко нині в мене на душі, а ти все плачеш. Прийде і до мене час колись гіркий, я зрозумію, що в житті ти значиш, виходить. все бывает навпаки. Я плачу.